Ни по Карфаксу, ни по истории, ничего. Тупо вот это крыло вареное. Слава богу, не четверть, а там все классно. При этом до этого мы еще заметили, что машина, вот эта сторона как раз и покрашена две двери и крыло, но покрашена под прибор, покрашена в цвет. Просто мы по зернистости увидели, что она чуть-чуть отличается. Зернистая, шагрень. С фарами получился момент такой. Я когда их искал, как бы Китай стоит там в районе $500. Я нашел за $1000 пара, а Китай 500 за пару, на всякий случай. За $1000 пара, типа оригинал был Shadow Lion. Я же думаю, о, классно, супер. Если спрашиваю, точно оригинал? Они говорят, точно. Я говорю, все, классно, заказал. Пока они едут, я заехал там к пацанам на профильный сервис БМВшный, где у меня там друзья обслуживаются. Говорю, пацаны, я привезу вам фары, вы сможете посмотреть, сказать, что это точно там оригинал, не оригинал? Да, конечно, привозите. А за сколько взяли? Я говорю, 1000. Я говорю, за фару? Я говорю, за пару. Они говорят, ну, мы искали вот недавно клиенту, там полгода назад, Shadowline на джишку, 3300 евро за пару. Я говорю, ну у меня БУ. Они говорят, это БУ. Я приуныл, говорю, а Китай сколько стоит? Говорят, по-разному, но типа хороший Китай может там, ну и до $1000 стоить. Типа, говорит, Китая бояться не надо, типа нормальные фары, это просто, ну типа вопросы в долговечности. Но в целом светит хорошо, все встает, нормально, зазоры. Я думаю, ладно, ну тогда я привезу, скажете, у меня паленый Китай или еще более-менее нормальный Китай. По итогу фары приходят, я их забираю, привожу. Выходит человечек, мы разбираем, она там в пленке была, смотрит. Хм, хм, хм. Короче, я так понял, что его смутила только цена. Он сказал, что дословно, не могу на 100% сказать, что это оригинал. Потому что я так понимаю, я надеюсь, что его смущает только цена. Потому что меня смутило еще на фаре, там есть моментик китайские символы на пластике. И я подумал, что, наверное, все-таки Китай. Спрашиваешь в месте, где покупал, говорят, а что это за китайские символы? Они говорят, это унифицированная фара, там этот. Думаю, ладно, допустим. Потом на одном сервисе, где по итогу я фары перепиновывал, потому что они шрестовые, у них другой пин идет. Мне мастер сказал, что на оригинальных фарах таких китайских иероглифов нету. Но потом мне попались видео с рестовыми пятерками, оригинальными, не битыми, собранными, где человек как раз объяснял, как отличить китайскую фару от оригинала, точнее оригинал от Китая. И там на оригинале были тупо такое же, как у меня. Поэтому я на 99% надеюсь и уверен, что у меня оригинал. И буду думать, что у меня оригинал.